Здравствуйте, все мои дорогие друзья. С вами канал Play. С началом этого видео я хочу порекомендовать вам этот канал. Обязательно в общем, это канал моего друга, моего подписчика. В общем, мы с ним по интернету познакомились. Я его не знаю, как его зовут. Что с ним? Ну, пожалуйста, будьте добры. Вот человеку реально нужна помощь. Без него у него просто не будет будущего. Вот. Много всего интересного. Если это все посмотрите, вам покажется, что канал без смысла, но я верю, что в будущем у него будет. Ладно, приступим к началу видео. Ладно, что-то меня... Ладно, что-то меня в другую сторону забрело. Она слишком громко. Короче, я сейчас включу беззвучку. Здесь замыкать нормально. Так, сейчас мы сделаем специальную штуку. И можно играть. Я буду играть без звука. Без звука я буду играть. Кто понял суть нашего видео?
В общем, кто понял суть нашего видео, сегодня награждается. Ну и ладно. Теперь сразимся с бесстрашным танком. Слушай. Ладно, всем пока и всем до свидания.